Новый год уже скоро. 30 число. 1 час ночи. Это означает что? Что пора ехать закупаться продуктами. Вы на канале Супер Краснова. Мы, как обычно, не спим и поедем за продуктами. Бах, и мы уже в магазине. Всем привет. Всем привет. Выбираем коктейли девчонкам. Мы приехали в Лерку. Сейчас будем затариваться. Это будет долго. Это будет дорого. Пишите в комментариях ваши предположения, насколько мы накупим, сколько времени мы проведем. Время сейчас начало 2 ночи. Уже? Да. Поэтому... Часа 2, наверное, точно здесь побудем. Поэтому... Вы заметили что-то новенькое? Да. Я подстриглась. Солнце подстриглось. Осталось покраситься, да? Завтра Славчик подстригся. Да. Ты помнишь, 5:30? А еще мы купили вкусные конфеты. Пошли, давай показывать. Что мы будем покупать, что, сколько будет стоить. Да, все. Кашки у нас по 28 рублей. До 5 штук. От 5 штук. От 5 штук по 29 рублей. Вообще, сколько, 5 взять? Или 10 взять? Я не знаю. По 29 рублей. Да. Ну, бери больше у нас. Все равно ест как проглот. Она у нас кашки есть по утрам просто. Сразу упаковку. Ну я хочу разные, там же разные же можно, я так поняла же, да, написано же в ассортименте, значит разные. Сколько у меня здесь? У меня здесь 5. Покупки к Новому году, что ли? Начинаем не с тех продуктов, но скоро мы перейдем к тем. Сразу возьмем сок. 26 рублей. Да, 26 рублей. Ну, все равно Вилка его пьет, поэтому... Только девчонки пьют. Ну, девчонки пьют, поэтому сразу затаримся. Для тех, кто любит алкоголь. Сразу 3-литровая. Смотри, она что такое? Тень-тень-тень. Белуга. Прям Да. тяжелая. Такая тяжелая. Давай так не урони. Ценника нет, а мы не знаем, сколько стоит. Классно. Ой, тихо. Ой, тихо. Ой, мамочка. Пойдем быстрее отсюда. Мы плавно переходим в новогодний отдел. Сейчас заодно покажем вам. Пробуем найти, как он, гном, да? Сейчас пробуем найти гнома, которого нам сшила Настя. Да, смотри, подашь стол. Подойдет она? Ну, смотрится прикольно. У нее 139 рублей. Это нормальный ценник. А я смотри за 200. Как стол у нас. Я хочу просто в композицию, которую я делала за место стеклянное, которое мы сняли, я хочу без стекла, без всего, вот просто вот, знаешь, такая матовая, прикольно. Пахнет свечкой, но как будто бы с чем-то. Красиво. Ну, Может, ее давай возьмем, да? Давай. И она туда прям впишется, мне, я надеюсь, впишется. Так пишется. Будет хорошо. Вот эту мы возьмем. Маленькую, да? Маленькую. Так нет, это она будет высокая. А вот эти стекляшки не нужны? Только я не знаю. Мы будем их поджигать, ставить свечки сюда. Не знаю. А вот такая свечка сюда, интересно, влезет? Да? Такая, наверное, под нее сделана. Ну, смотри, 100 рублей такая штука стоит. Думаешь, надо взять парочку? Да фиг знает. Ну, за 100 рублей мне жалко, если честно. Ну, Потому нет, что так нет. их как бы брать нужно, ну, штук 5 точно. Ну, вот эту берем 100%. Это красивенько. Да, и тут же сразу мы недалеко от игрушек. Сейчас вам покажем. Короче, гномов мы не нашли, но мы нашли вот такие вот игрушки. На них, кстати, смотри. Что У ты меня опять сломала? рукавица, потому что... Надо спрятать мои рукавички. Скидки на них, смотри, какие большие. 1300 за косарь. У них, вот видишь, получается, сейчас по карте ленте 60% скидка. Но у гномиков нету, да. Да. Ну, эти не такие Эти интересные. не такие, да. И тут ткань, знаешь, вот у Наськи там сделана прям такая ткань классненькая.
Хорошая, хорошая. Ну, грубо говоря, у кого есть карта 1300, стоять 1300. Ну, слушай, мы Вот. можем на следующий год купить. Смотри, какой олень за 650 рублей. Вообще, кстати, на самом деле красиво. Не нравится тебе? Мне очень красиво. Вот, а без карты 3 косаря. Ну, так, ну вот за 3 бы я прикупила. Он, кстати, не выглядит на 3000 на самом деле. Гнома я бы, может, еще и взял бы за 3000, как вот у нас. Вот такие игрушки нет. Все, мы пошли дальше. Мы нашли вот такой шар светящийся. Ну, правда, они все без батареек. Ну, главное ничего не включить. Просто вот эти смотри, вон, да? Шарик 500 рублей стоит. 500 рублей. А еще нашли камины. Красивый такой, смотри. 300 рублей вообще ни о чем. Но так бы посмотреть бы, как он горит. Ну тут ничего нету, потому что. И какого-то пробника, наверное, тоже нету. Может быть, он и был, конечно. Был, но его уже. Вот эти вот, да, красивые. Блин, ну такие дорогие. Но красивые. Вот это вот красивый. Тут пластик, а вот это вот интересно. Сколько она? 1500? Вот, это со скидкой, а это 2500 вообще стоит. Офигеть. Но красиво, но дорого, правда, дорого. Дорого-богато. А если вот смотри, большие по 600 рублей? Вот 600 рублей нормально, да, для такого? Только ничего не говорит. Фиг знает. Не, ну так-то они прикольно смотрятся. Но вот Есть? каминчики, конечно, прикольные. Хочешь каминчик? Ну, не знаю. У нас батареек много сейчас придет. Ну, вот посмотреть, как он горит. Ну вот. Короче, где-то стащить батарейки и проверить, как он горит. А так тут светильников целая куча. Есть такой вот Дед Мороз. Тяжелый, кстати. Такая вот композиция. Это не очень смотрится на самом деле. Свечки. Есть свечи? Есть, да, вот такие свечи. Косарь стоит. Светодиодные. Ну, со скидкой косарь. А еще есть какая-то вот по подписке? Напишите в комментариях, что за подписка супер выгодная. Я что-то посмотрела в приложении. Как-то я Не разобрался. не знаю, может где-то есть, просто мы в ленту-то ходим редко. Короче, у нас нет подписки. А вот это, наверное, мы все-таки возьмем. Хочешь возьмем? 300 рублей. Только у нас таких батареек нет, надо купить такие батарейки. Я так понимаю, что тут эти пальчиковые, да, батарейки? Ну, скорее всего. Тут где-то вот было написано. Ой, не тут. 3 штуки пальчиковые, да, простые? Ну, 300 рублей я бы взяла бы, правда, за 300 рублей. За 800 рублей мне бы стало бы жалко. Что все-таки пластик? Давай только надо взять это. Не коцаную, да? Да. А они, Подарок. походу, все. А, кстати, поэтому, наверное... ну, потому что это пластик. С эффектом пламени. Будем сегодня греться у камина. Сейчас мы выберем какой-нибудь. Все, я выбрала. Все, нашла? Сегодня у нас будет эффект. А мы в спальне поставим? Ну да, надо хоть что-то в спальне У нас поставить. вообще спальня, кстати, это самое неукрашенное место. Получается, в спальне вообще ничего нет. Не, на тумбочку поставим. Или тебе тоже на тумбочку. Ладно, светильник выбрали, идем дальше. Еще вот под эти свечи мы нашли подставки. Они металлические. Но они стоят 150 рублей. Поэтому жалко. Да и в принципе они нам не нужны. Но смотрится прикольно. Смотри, какая классная. Одну ручку запихиваешь и другую. И можешь вот так вот, знаешь, так вот так берешь и ложишься. Да? Знаешь, сколько она стоит? Ну, посмотри, без скидки 1800 рублей стоит. Офигеть. Охренеть. Ну, она, кстати, мягкая такая вообще. Вот так вот, классненько. Тут есть разные. Вот зайка есть. Слушай, вот если кому-нибудь будет подарок, было бы классно, да? Ну, детям, типа, вот, знаешь, было бы прикольно. Уже мохнатый привет есть.
Ну, ценники бешеные что-то. Мы либо в ленте давно не были. Да нет. Потому что, смотри, тоже 3 800. Блин. Просто нынче все дорого. Все дорого, да? В общем, нету мишуры. Пойдем. Есть пистолетики. Все, идем дальше. Мы сейчас просто офигели. Смотрите, Сколько вот? елка. Подожди, не показывай ценник. Я не буду показывать. Я так это. Ты лот номер 4. Короче, пластик, прям вот говно, он видно даже этот, как, ну, Ну, пластик. короче, это пластик, прям говёный пластик, она выглядит говёно, она дохлая, она прям реально дохлая, плюс она, сколько она, 1,5 метра, наверное, да? Сейчас. 1,80 м. А, да? Что, она не выглядит Вот на она 1,80 м. маленькая для 1,80 м. Короче, смотрите ценник, 10 косарей. по карте 7 тысяч. Ну, это трындец. Это Это офигеть. ладно, а вот это еще получается. Вот рядом елка. Это тоже 1,80 м, кстати. Ну, она хотя бы попышнее, но тоже пластик это пластик. говнище. Вообще 15. А зато тут скидка больше 6 косарей. Да. Но это дорого. У нас нормальная елка такая. Тоже 9,5 А тут смотри, главное, как интересно. Смесь нормальных веток, вот эти ветки нормальные, и смесь дешманских вот этих веток. Помнишь, как вот на этих на дешевых елках? Ужас Но она какой. даже на ощупь такая прям фу, противная. И стоит капец. Капец. Смотрите, какая тарелка. Кажется, что она матовая. Ну, хочется ее прям Матовая, ну. потрогать. Она глянцевая. Да. Ну, красивая, кстати. Смотрите, прикольно. Вот ценник. А ценник не прикольный. Хотя, 400 может быть, и рублей за такую. прикольный. Я так понимаю, вот эта коллекция, да? Вот там, смотри, прям лось, олень. Олень, наверное, да? Угу. Зимняя такая коллекция. Да. Вот Ого. эти стоят сколько. Мы как эти только ходим, знаешь, дорого. Еще надо купить стаканы домой. Обычно, ну, а-ля типа вот таких. Потому что у нас половина разбилась. Поэтому посмотрим, может что-нибудь найдем здесь. А вот теперь мы только переходим к продуктам. Долго, да? Ну что поделать. Погнали собирать продукты. Берем вот такое вот печенье Бондива по 75 рублей для шоколадной колбаски. Девчонки захотели. Наши любимые чукопаки, вот просто домой, смотрите, с картой, за покупку от 2 штук по 109 рублей. Сколько ты будешь брать, 2 или 4? Ты тянешься? Я? Издеваешься надо мной, да? Издевайся. Сам-то еле на носочках. На носочках ты стоишь. Что, 4 будешь брать? 3. А, 2 штук. Что-то я подумала, что четное должно быть. Да, 2 штук. Ну и к чайку мы, конечно, прихватим круассаны по 129 и по 139. Сэкономим на круассанах. Мы новогодние покупки так еще и не начали. Почему? Печенье Что? Печенье. Также возьмем 2 упаковки вот такого какао. Оно стоит 80 рублей. Мы пробили. Я всегда всем советую, конечно, брать вот это какао, но в ленте оно прям дорогое. В Магните было дешевле по скидке, так что 54 рубля по карте. Возьмем литр масла. Мы будем делать домашний майонез. Мы уже не покупаем. Майонез очень редко. Ты там нашел? Сегодня покупал в Магните. Точно такие. Угу. По 239. Здесь 209. Ну, что поделать. Вот эти вот, вон, смотри, по 200 рублей. Ну да. Я думала, это рюкзаки, это сумки-переноски. Я говорю, уже девкам такой рюкзак, чтобы все дышало. Чтобы на носки не пахли. Он такой прикольный. Сколько тебе? Ну, 2 возьми. Мы возьмем вот такую кока-колу без сахара, это мне, по 80 рублей. Слава пьет такую колу с сахаром, нормально. Тут, наверное, 1,5. 1,5. Возьми 3. Ну, единственное, у меня проблема
с языком после антибиотиков. Кстати, тебе же сегодня таблетки прописали. Ты Да, еще ничего не рассказывал, да? Да, мне прописали антибиотики, я сегодня 4 часа просидел на приеме. Вернее, ждал своей очереди. Скажи, почему у тебя болел язык лучше? Что у тебя там во рту? Что он говорит? У тебя ожоги у тебя во рту? Ну, не ожоги, там отеки. Отеки, ожоги. Вот. Ну, грубо говоря, язык как будто на раскаленной сковородке побывал. Язык, внутри губ, все вот это. Вот. И получается, прописали таблетки, я не помню, как они называются. На С как-то, ну типа супрастина. Да, ну, вот. Дали направление к зубному, который занимается как раз такими проблемами после антибиотиков почему-то. Вот. И пока свою любимую кока-колу я не могу пить. И майонез не можешь кушать. Да. Свой любимый. Ну, вообще ничего соленого. Повезло ж мне, Мазик. Я говорю, так это хорошо, ты хотя бы это... Химию всю эту есть не будешь и пить, а то ж литрами же пьет колу. Хотели взять бананов, а бананов и как бы уже нету. Все уже разобрали, все такое прям уже прям переспел. А вот может тут что-то есть? Там что-то есть? Нет? Внизу? А нет, там, наверное, нет. Нет. В общем, бананов нет. И вообще там, в принципе, все. Просто помидоров нету. Что мы приехали в ленту, да? И что-то как-то это... Зато есть куча авокадо, пожалуйста. Его, наверное, никто не хочет брать, 500 рублей по карте. Это жестко, это которое мягко, но тоже такое жестковатое. Сливы, смотри, 350 рублей по карте. Дороговато, да? На Хусенке и так ротавирус. Поэтому нам сливы не нужны. Ну, значит, пока с толчка-то нормально. Пойдем, ну, слушай, я не знаю, смотри, вот апельсины. Это хоть апельсины. Давай возьмем парочку апельсинов тогда. Или я не знаю, какие-то тут фрукты мне посмотри. Тут осталось вообще реально одно гнилье. Смотрите, мандарины почти гнилые. Кто-то уже вскрывал их, кстати, напробовал, я не знаю. Почти. Ну вот, смотрите, гнилой мандарин Бэйби стоит 260 рублей по карте. Ну это, как вот такое можно продавать? Ёпарасоте. Кто-то даже его поел. А кто-то ел, да, прям здесь не отходя от кассы. Так, смотри, есть вот апельсиновые для... Ой, апельсиновые. Апельсины, кстати, для сока. Апельсины отборные, весовые. Может, просто за фруктами да, съездим, не знаю, в другую ленту, в Магнит. Надо было нам в нашу Сигму ехать. Там дорого. Там дорого, но может быть... Ну, вот это покупать, конечно, нет. Мы такое не будем покупать, естественно. И лимоны тоже не шибко, кстати, я скажу вам, что они хорошие. Но хотя бы стоят, вон 150 рублей, но все равно. А, это был апельсин. Ой, да что за монстр такой с пиписькой? Это что мандарин? Смотри, апельсины с красной мякотью. Помнишь, я тогда купила апельсины? И Юля говорит, мама, это же грейпфрукт. А это, наверное, был красный. Ну, они тоже вон. Но они гнилые. Ну, как-то, блин, я расстроена. Зато вот есть питахуя. Питахая. Симпатичная. Тут и без карты косарь. С картой 700. Дорого. Ой, смотри, голубика. 430 рублей. Ну, вот это, которая крупная, а это вот мелкая. Малина. Вот смотри, малина 360 рублей. Ну, так себе, я бы такого бы не стала брать. Клубника. Что, 250 рублей, кстати, еще нормальный ценник. Она, наверное... А, это не клубника, это земляника. Пахнет даже, кстати, земляникой. Но это еще как-то более-менее. Так, мы нашли еще мандарины с листочками за 200 рублей. Мягкие какие-то, да, очень. Мне кажется, все просто уже разобрали на самом деле. Нет, ну может быть где-то вот там вот они вот и есть внизу еще нормальные. Нет, там прям вот эти уже гнилые. Есть вот еще какие-то мандарины. Все так не очень аккуратно. А, это клементины, наверное. Тухлая хурма. Мне кажется, здесь даже стоишь и как-то слегка попахивает, да? Я бы сказал, пованивает. Пованивает. Зато есть эти
Ананасы 200. Кстати, даже не слегка. Пованивает, да? В общем, посмотри, я хотела киви купить еще. Посмотри, какие там ужасные просто эти. Это у нас что такое? Личи. Мы же брали. Мы брали не личи, мы брали другое. А вот у нас, фу, это прям воняет, если честно. Фу. А, это 1,5 литра, я читаю 5 литров. Кока-кола. Думаю, где тут 5-литровые. Тут везде все какие-то остатки непонятные. Огурцов, кстати, нету. Куда мы приехали? Помидоры. Ну, все остатки. Мне кажется, нам нужно ехать в другой магазин. И не в ленту, потому что вторая лента у нас находится в другом конце города. А здесь, получается, ближе есть только Магнит. Не, ну, как бы сейчас, в принципе, пробок нету, проехать не проблема. Но просто если мы приедем в другую как бы ленту, и там то же самое, вот в чем проблема. Вот. Также нам нужна морковка, а морковки по факту нету. Смотри. А, да, там вообще все пусто, все скупили. Люди, в общем, сегодня же 29 число, люди получили... 30-е. Ну, уже 30, но вчера-то как бы люди получили зарплату, как обычно, пятница, 29. Все нахрен скупили. Мы нашли хотя бы хорошую брокколи. Сейчас мы возьмем, потому что у нас Виолка очень любит брокколи. Ой, улетела. Вот, по 220 рублей. Давай в пакетик. Парочку качанчик. В ленте, что хорошо, у них удобные пакеты. И большие, да? Большие, да. И еще какой-нибудь хороший качанчик сейчас выберем. Два взять качанчика? Да. И все. Что все остальное? Это у нас брокколи. Ну просто так возьми, набери. Тут нету ценника нигде. Я не вижу просто. А, 109. О. Пойдемте посмотрим красную рыбу. А, вот есть горошек 2+1 по... Ну, нам не надо, нам нужна одна банка горошка на самом деле. Есть оливки, есть маслины, но они с косточкой. Так, рыбка красная. У нас будет, кстати, красная икра. Мы взяли красную икру. Вот. 250 грамм за 1000 рублей. Нам должны ее привезти. Вот рыбка есть красная. Палочки. 2 по цене одних. Нам тоже много, нам не надо. Тут главное, мне нравится. 2 по цене одного. Ну куда нам 3 штуки-то? Что, они крабовые палочки у нас есть. Есть тарталетки, но они какие-то дорогие. 180 рублей. Потом есть вот такие тарталетки икорные. Поломанные за 150 рублей. Есть маслины, но это крупные маслины. Но без косточки нам, потому что маслинки тоже. Ты взвесил? 400. Сколько тут вышел? 890, а за килограмм? А что так у тебя дорого? Там же другой ценник стоял. Нужно брокколи найти. Все, как бы там по скидке будет за килограмм. Что дорого, 480 рублей за килограмм. По карте будет 220. А где наша тележка? Вот наша тележка. Хотя по карте уже должно быть пробито, кстати. Ну, на кассе посмотрим, если будет 400 рублей, брать не будем, откажемся. Даже яйца есть. Я у кого-то в видосе видела сегодня, что жаловались, что в ленте вообще нет яиц в городе. Мне просто ценник интересно. Ну вот смотри, внизу 89. С2. С2, С1 119. Вот С0 есть. 134 рубля по скидке. А при покупке не более 2 штук по 134 рубля. С1 по 120 рублей. Что? 300? Вот это вот то, да. Там просто прям очень маленькие. Ну, уже нормальные, кстати. Нормальные, да. Хочешь здесь взять яйца? Не знаю. Или там потом в Магните? Мы собрались все-таки поехать в Большой Магнит. Потому что. Потому что здесь все тухло и нет ничего. Все тухло, и я вообще расстроилась, потому что я хотела приехать в одно место, все купить и все. Завтра уже все варить, завтра куча дел еще других. Придется ехать в другой магазин. 26-е свежее, да, по крайней мере?
Что, возьмем здесь? Так, а вот смотри, а есть еще 3 десятка. Не дешевле получается вот с один точно такой же 360 рублей. По 120 рублей. Ну так же получается. Ну тут они уже как бы это, в упаковке, по крайней мере. Да, здесь можно одну штуку взять. Ну, в плане там только 20 штук ты можешь взять. Тут не более одной штуки. Ну нам 3 десятка надо. Интересно, она тухлая или нет? Почему он тухлая-то? Возьми другие, не тухлые. А тут они склеены, типа нужно брать 2 штуки сразу. 25. 25, ну они нормальные, свежие яйца. Кажется, что они как будто мелкие, да? Нет, они нормальные? Да вроде нормально. Давай возьмем 3 десятка, не будем париться. Тоже тухлая. Ну вот смотри, вот здесь вот такие красивые. Бери красивые и пойдем. Они тут склеены аккуратно. Возьмем вот маздамчик по 700 рублей. Вот я кусочек возьму. У нас никто не ест, я ем, я вообще люблю маздам. Еще хочу пармезана кусочек взять, обязательно потом посмотреть. А вон он, кстати, есть, наверное. Вот по 200 рублей 180 грамм твердый. Это... Вот он, пармезан. Может быть, здесь возьмем, потому что за 200 это нормальная цена, это недорого. Но есть еще такой вот палермо твердый. Я не знаю, какой взять. Тут 200 грамм, тут 180 грамм. Такой взять? Пармезан взять? Давай, 200 грамм, тут его будет побольше, за 200 рублей. В общем, вышло у нас на 6116 рублей. Давай карту. Ну что, она не пикает? Может, ее потом надо? Вот, у нас, получается, скидка 2 с лишним косаря, да, получилась. Я хотела проверить, солнце, нужно проверить. Фрутоняня у нас вышла, как положено, да? Сок, коктейль 3 штуки, круассаны так и стоили. Это сейчас 139, да? Одна бумага 139, печенье, так, печенье Чокопай 2 штуки, какао, сыр, капуста, а брокколи, смотри, 449. Мы не будем брать, потому что это нужно спросить у девушки, потому что там ценник другой стоял. В общем, сняли мы капусту за 400 рублей за килограмм с хером. Я брать не собираюсь, поэтому мы... О, меня сейчас взвесят и посчитают. Мы оплачиваем 3 800, значит, и едем в Магнит. Без пакета, у нас есть с тобой пакеты. Вот у нас получается скидка 1800 рублей. В общем, эта лента нахрен просто выбесила. Тетка такая сила, выбесила. Мы добились своей брокколи, все-таки мы купили брокколи не за 444 рубля, а как и положено за 190 рублей, да, у нас получилось. Она очень злая, принципиальная, в общем, мы поехали в Магнит, все. Увидимся уже там. Прямое включение. Все по горячим следам, у нас все как всегда. Я не знаю, попадаем мы там в камеру или нет. В общем, мы приехали в наш круглосуточный Магнит, который всю жизнь был круглосуточный, один единственный на весь город. И он, вы посмотрите, бляха-муха, там темно. Он с каких-то пор теперь работает до пол первого ночи? Первого, да. В общем, это зашибись просто, я вам скажу. Короче, в ленте сначала продавщица пошла на принцип, я даже не понял с чего. То есть она сказала, я принципиально, нам предложили пробить брокколи. Ну, я просто спросил, что, говорю, брокколи должно по ценнику 220 рублей, по-моему. За килограмм. За килограмм. У нас да. не меньше килограмма. Да. Ну вот. А в чеке, получается, ну, на табло 445 рублей было. Я говорю, можно нам как-то там снять ее или, ну, перевесить, как должно быть. Вот. Она позвала там своего друга, партнера, консультанта, короче, неважно. Вот, он принес ценник, на котором было написано, сколько стоит, по факту, что 220 рублей. Вот. Она нам пробила, спрашивает у нас, есть ли у нас подписка ленты. Мы говорим, нет, у нас просто карта. Вот. И рядом стояли просто покупатели, которые говорят, у нас есть подписка. Вот, типа, мы готовы вам дать карточку. Он говорит, нет, типа, нам не надо, нужна только ваша карта. Мы говорим, так какая разница-то? Он говорит, на принципы пойду. Ну, ёптить, принципиальная она. Ну, говорит, еще самое интересное, оказывается, с часу до 7 теперь в ленте кассы не работают. То есть только кассы самообслуживания, там их 5 штук. То есть в Новый год насрать, наверное, что там будет просто миллион покупателей, будет работать только 5 касс.
И все. Ты такой нервный что-то после Да я не ленты. нервный, просто я Нервный, когда охренел. так громко разговаривать, уже будешь такой тихенький, у меня тихоня, а тут такой разошелся. Я просто офигел от этого всего. То есть кассы, получается, не работают. И она еще говорит, так устраивайтесь к нам на работу. И будут кассы работать. Охренеть, я должен пойти и устроиться в ленту. Ну что за бред-то? У меня есть своя работа. Почему я должен идти устраиваться Всё. в ленту? Спокойствие. Просто. Да я спокоен, просто я В общем. офигел от самого вот этого. Как-то так. Ночь наша не сложилась, наше романтическое свидание, как обычно, чуть ли не складывается. Я не знаю. Кстати, время без 15:03. То есть, по факту, мы 2 часа Уже 2 часа тусуемся? потратили, да. 2 часа. Я надеюсь, Ну, что почти Виолка 2. у нас спит, потому что я пыталась позвонить Юльке. Юлька не отвечает, значит, дрыхнет. Хотя мы думали, что как только мы закрыли дверь, девчонки уже достали все свои телефоны, все свои гаджеты, включили музыку на всю катушку и устроили там дискотеку. Вот. Но, видимо, все спят все-таки. Я не знаю, что мы сейчас будем, в общем, делать. Если что, мы к вам сейчас вернемся. Так а что, у нас остается 2 варианта. Это либо Сигма, либо... Либо пилить завтра по магазинам. Но завтра 30-е. Нет, еще есть лента вторая. Я не хочу в ленту ехать во вторую, потому что, мне кажется, если в этой ленте так же, то в той ленте абсолютно так же. Мы не поехали в нашу Сигму, потому что она достаточно, ну, она подороже, чем все оставшиеся магазины. Но, блин, я не знаю, завтра 30-е, завтра будет такой ажиотаж в магазинах. Скупят все. Скупят все до последнего. Ну ладно, слушай, мы хоть яйца купили в ленте, то хорошо. Скупят все, поэтому я не знаю, либо ехать сейчас в Сигму, либо идти завтра в какой-нибудь перекресток. Я правда не знаю, блин. Да в перекрестке завтра тоже будет куча народу. Мы опять там... Да, что-то завтра купим. опять все тоже скупят, на самом деле. Это нужно вставать утром рано. А утром рано мы не встанем, потому что, да, уже время почти 3 часа. Мы тем более все поздно спать ложимся, поэтому... Что мы, едем в Сигму или мы едем домой? Мы, наверное, заскочим домой, посмотрим, как Девчонок? Виолка, Вещи девчонки. занесем, то, что купили. Нам просто ехать по пути. То есть мы можем заехать домой и оттуда дальше уже потом поехать Чищены дороги. очищенные дороги в Сигму. В общем, посмотрим девчонок. Виолку, точнее, посмотрим. Я за нее больше всего переживаю, потому что после болезни она спит неспокойно, чтобы, если что, девчонки услышали, вдруг она плакать начнет. В общем, до следующего включения буквально... Ну, для вас это будет буквально секунда, а для нас, наверное, минут через 15, да? Ну, плюс-минус. 20, 30. Пока-пока. Ой, блин. Ну, в общем, до встречи. А тем временем мы уже в Сигме. Народу вообще нет, парковка пустая. Кстати, Пупусика спит, девки тоже спят. Смотри, какой костер. Огонь. Светильник. Давай. Вот такой делать. А смотри, видишь, какой красивый. Ну, 2300. Но он прям металлический. И стекло. А вот гномики. Но они стрёмные такие. Он еще и... А он светится ли он, может быть, это музыкальный, поет? Фиг знает. Сколько? Не за блин, он стрёмный. Наш красивый. Ну, тут прям так расставлено. Ну вот тоже, да, смотри. 200 рублей. Такая фиговина, да? Ни о чем. Вон, смотри, как у нас мы купили. Смотри. Только тут в коробке. Он точно такой же. Смотрите, ценник 1,5 косаря. Та-дам! Да, точно такой же. А он не горит, нет? Попробуй включить. Тут нет батареек. Нет, нигде не включают. Зато тут есть, смотри, есть большой камин. Есть батарейки, но Они сели, их погрызли. слегка уставшие. А, он типа горит, но, видимо, это, может, батарейки сели, нет? А вот этот, вон, смотри, маленький. Попробуй включить маленький. Мне кажется, он типа горит. Или что кажется? А он включен. Мне кажется, просто сели батарейки. Ну, в общем, смотрите, вот солнце тоже же такое, да? Да. 1,5 косаря. Мы купили за 300 рублей по итогу. Но еще большой. Слушай, ну, хоть какая-то польза от этой ленты. О, красивенько, да? Ну да, всегда чуть-чуть подороже.
В Сигме не чуть-чуть, в Сигме, в принципе, все. Это опять какая-то мотня, посмотри. Какие-то тут лопаточки. О, ух ты, смотри, это новогодняя лопатка. Повернись. Ага. Ну повернись, я тебя Дед Морозом поцелую. Вот и всякие, смотрите, эти снеговички, снежинки. Прикольно. Я со своими рукавицами, наверное, все снизу. Смотри, какой башмак смешной. Шоколадные подарки всякие, бумага. Твой рай свечи. Свечки какие. Ну, блин, они такие дорогие. Ну, они красивые, но они дорогие прям такие совсем. Тут вон новогодние блестючие. У нас лучше. Скажи, что твоя жена сделала лучше. Вот она яблочная пахнет. Не пахнет. 300 рублей. Ну, они у них мелкие обычно. Слушай, а в этот раз крупные. Когда мы вообще поехали в Ленту? Знаете, почему мы поехали в Ленту? А точнее, потому что жену свою слушать надо. Я сразу сказала, поехали в Сигму. Он сказал, в Сигме дорого. Да ладно. А я что-то сразу подумала про Сигму. Зато мы купили за 300 рублей. А, ну это да, мы зато светильник купили. Возьмем салфеточек. Слушай, вот мне нравятся вот такие салфетки. И какие еще возьмем? Есть вот такие. Какие еще возьмем? С девочкой. Ну, с дракошкой некрасивые. Или мы с дракошкой возьмем? Или вот такие вот? Давай такие? Да, вот эти? Да. Вот такие возьмем. Потому что такие красивые, их мало, смысла их брать нету. Возьмем вот такой вот горошек за 60 рублей. Я надеюсь, он нормальный. Ставропольский край. Ну, должно быть нормально. Нам нужна только одна банка горошка всего. Возьмем вот такие корнишонные по-французски 170 рублей. Солнце достанешь, что тут со своими рукавицами что-нибудь смахну. Только одну? Одну, конечно, хватит. Вроде симпатичные выглядят, должны быть вкусные. На стол нарежем. Маслины 300 миллилитров 100 рублей. По факту нам их нужно немного, хватит, да, наверное, этой баночки. За 100 рублей нормально. Не надо зеленые, нет? Нет. Такой нормальный. Сколько у нас сейчас сахар-то стоит нынче? Нет ценника, нам нужен еще сахар. Рублей 60, наверное, стоит, да? Я даже не знаю. А вот сахар написано 56. Вот здесь 56. Это не знаю. Это, кстати, 69 стоит. А это 56. Ну, бери какой лучше. Здесь килограмм, а там 900, да, наверное? 800. 800. Ну, бери тогда этот. Стоп. Так, ну, бери 2, хватит. У нас еще пачка дома есть. Просто нам еще компот варить. Сладкое делать. Вы посмотрите. Ты видишь, мы пришли, а именно для нас выкладывают морковку. Смотрите, изобилие фруктов красивых. Потому что нужно было сразу ехать сюда. Киви стоит 130 рублей за килограмм. Киви хорошая, посмотрите, на самом деле. Так, киви у нас вышло на 161 рубль. Виноград у нас вообще, блин, дорогущий, 650 рублей. Обалдеть. И красный, хотя красный такой. Груши, да? Груши хорошие, но 400 рублей за килограмм тоже дорого. Есть мандарины, смотри, вот такие за 400 рублей. Но они мелкие. С веточками. С веточкой. Они как бы такие, они приличные, но они мелкие. Можно взять, я не знаю. Будем брать такие мандарины? Они хорошие, вот эти мандарины. Не видишь, такая шкурка у них? Они будут чиститься прям легко. Я не знаю, мы найдем ли другие нормальные мандарины или нет? Ты в том году, помнишь, как искал по городу? В том году я в ларьке ездил, покупал У нерусских, в общем. русских, да. Вот, в этом году не знаю. Будем искать, не будем. Посмотрим. Пока думаем. Кстати, бананы нашли. Бананы, да, 150 рублей, хорошие бананы, нормальные. Вот я 3 уже нашла. Это еще найдешь? Тоже все разобрали, последние бананы. В этом Одни году. остатки. Одни остатки, мы сейчас выберем, что осталось. Мы как эти ходим, как поберушки. У нас Эфиопа просто очень любит бананы. Поэтому для бананы нужно взять домой обязательно. Бананы вышли на 203 рубля. Почти кило 400. Идем дальше.
Апельсины. Да. По 140 рублей. Не знаю, как они, какие они будут, чьи они. А, египетские, не знаю, вкусные, невкусные. Ну, возьмем 3 штучки, да? Потом так нарежем и все. Попробуем. Апельсины. 140 рублей. Смотрите, я нашла вот такие мандарины в ящике. 930 рублей. Сколько тут, наверное? Пару килограмм, ничего не написано. 2,2 килограмма. Из них, наверное, 200 грамм это сами эти. Ну, грубо говоря, 400 с фигом за мандарин. Кстати, мандарины, кстати, хорошие. Да, смотри, какие хорошие мандарины. Чьи они, интересно? Не вижу. Должно быть написано на этом. Америка, Южная Африка. Африка. Южная Африка, обалдеть. А еще вот такие есть апельсины красивые, но тоже дорогие. Но они в такой прям упаковке, 514 рублей. Тут, наверное, килограмм по весу, такое ощущение. Сорт ботанический. Страна происхождения Россия, а производитель Тян Руслан. Тян Руслан. Может, тут, скорее всего, килограмм, может, 1,5. Ну, красиво, да, если так вот на новенькую. Картошку решили брать в сетке красную по 38,70 за килограмм. Сколько, 2 сетки будем брать? Ну, так я не знаю, 2 или 3. Ну, 2 точно нам надо. Главное, хорошую посмотри. Еще нам нужна морковка. Вот ее только что выложили. По 38 рублей. Вроде морковка неплохая, такая хорошая. Возьмем еще чесночка немного. Вот так вот, 3 головки. Зелень тут тоже уже умерла. Огурцы дорогие, 300 с фигом рублей. И помидоры тоже 300 с фигом. В общем, завтра придется идти в наш магнит по ходу дела. Пойдем хоть колбасы нарежем, что ли. Возьмем вот еще вот сыр плавленый по 38 рублей. Я не знаю, сколько я возьму. Давай 4 штучки возьмем, потому что гости еще придут. И накормим их сыром. Мы еще будем делать шарики. Вот мне понадобится паприка сладкая, молотая. Вот мы ее возьмем 15 грамм. За глаза 30 рублей. Взяли мы еще колбаски. У нас получается. Это все будет по скидке. Тут ценник другой. Там везде ценник 600 рублей за килограмм. Поэтому ценник будет у нас везде в 2 раза меньше. Вот мы взяли 3 вида колбаски по 150 грамм. Так, мы еще взяли вот такой кусманище сыра. Это 288 рублей, полкило. Даже больше, чем полкило. Возьмем вот такое сурими мясо еще по 80 рублей. Смотрите, можно заказать себе свежую рыбку. Вам ее выловят. А что это за рыба, интересно? А, это форель, смотри, 800. Ой, она померла. Ну, она как-то так лежит. А что-то ест там, да? Это форель, 800 рублей за килограмм. Интересно, это дорого или нет? Не знаю. Ой, здрасте. Вас скоро сожрут. А к нам еще нужен маргарин. Возьмем вот такой вот по 34 рубля. Я не помню, сколько там на колбаску надо. Ну, возьмем. Так, у меня 2 дома есть. 3 штуки, наверное, хватит. Смотрите, мы нашли холодец. Холодушка или холодушка. Как свинка. А еще есть вон всякие такие, как пирожочки. А еще как пироженки, смотри, есть. Прикольно. Вот тут всякие голубая плесень, курага, фундук, пармезан. Чего здесь только нету на самом деле. Все, закупились мы в Сигме, вышло на... 3200 со скидкой. Да. И опять мы купили не все, завтра перейти в магнит. Что-то мы устали. Глаза закрываются, ноги болят. Блин, сколько времени? 54? 4:07. 5 час. Все. Пора домой кушать и отдыхать. Так, главное кушать. Что Эко. есть-то хочется, прям капец вообще. У меня глазки закрываются. А я есть хочу. А я спать хочу. В общем, поехали мы домой. Всем спасибо, что смотрели нас. С наступающим Новым годом. Подписываемся на наш канал, ставим лайки, пишем комментарии. Подожди, это же наш последний видос в этом году получается. Ну, мы еще поздравимся. Но мы поздравим вас всех, но все равно. Всем крепкого здоровья и не болейте. Все. Всем пока-пока. Пока-пока.